Здравствуйте, ребята! Посмотрите, что я вам сегодня принесла. Это кормушка. С наступлением зимы птицам стало холодно и голодно. И мы с вами им поможем, покормим их. Отгадайте, каких птиц мы будем сегодня кормить? Он на дереве сидит, чик-чирик всем говорит. Отгадайте поскорей, кто же это? Правильно, воробей. Грудка ярче, чем заря. У кого? Молодцы, у снегиря. На лету поймает мошку, съест в кормушке хлеба крошку. Отгадайте, что за птичка? Желтогрудая? Правильно, синичка! Ребята, вы правильно отгадали загадки. К нам в кормушку прилетят воробей, снегирь и синичка. А теперь давайте споем про эту песенку. Мы кормушку смастерили, чтобы птицам помогать. Будет им зимой холодной, куда в гости прилетать. Воробей, снегирь, синичка, и кого тут только нет. Прилетайте, прилетайте, птицы в гости на обед. Соберу им хлеба крошки, семечек еще возьму. Зерен полную ладошку я в кормушку положу. Воробей, снегирь, синичка, и кого тут только нет. Прилетайте, прилетайте, птицы в гости на обед. Сейчас мы выучим слова. Смотрите внимательно на картинки, они помогут нам выучить песню. Мы кормушку смастерили, чтобы птицам помогать. Будет им зимой холодной, куда в гости прилетать. Воробей, снегирь, синичка, и кого тут только нет. Прилетайте, прилетайте, птицы в гости на обед. Соберу от хлеба крошки, семечек еще возьму, зерен полную ладошку и в кормушку положу. Воробей, снегирь, синичка, и кого тут только нет. Прилетайте, прилетайте, птицы в гости на обед. Ребята, давайте споем нашу песню вместе. Мы кормушку смастерили, чтобы птицам помогать. Будет им зимой холодной, куда в гости прилетать. Воробей, снегирь, синичка, и кого тут только нет. Прилетайте, прилетайте, птицы в гости на обед. Соберу им хлеба крошки, семечек еще возьму. Зерен полную ладошку я в кормушку положу. Воробей, снегирь, синичка, и кого тут только нет. Прилетайте, прилетайте, птицы в гости на обед. Сделайте вместе со взрослыми свою кормушку для птиц. До новых встреч, друзья!